7. З вами програма Чіпе Плюс. Після довгих мовлянь ми погодились бути її ведучими. Лучано, що ти таке говориш? Ніби ти так сильно відмовлялась від цієї ролі. Ну, дякую. Ну от перша програма, а ти мені вже все зіпсував. Ну. Дозволі мені підставити. Данік такий. Почекай, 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 дивись. Я всього-всього ведучий. А глядачам цікаво, про що не буде йти цій програмі. Ця програма саме для вас, дорогі глядачі. Яким вам 14-15 років, або вы близки до цього вику. И мы будем говорить про ЧП, какие трапляются в нашем веке. Ну Что потерялся? Тогда я тебе расскажу, что нужно делать в этом случае. Для того, чтобы не потеряться, лучше всего иметь GPS навигатор. Если у тебя его нет, проверь свой мобильный телефон. Смартфон, возможно, в нем есть GPS-навигатор и есть функция для того, чтобы определить свое местоположение. Если же этого нет, тогда нужно делать следующее. Первое. Успокоиться. Потому что когда ты определил то, что ты не знаешь, где ты находишься, не знаешь свое местоположение, наступает паника. И самое главное, перебороть эту панику. Для этого я советую тебе остановиться и присесть и помолиться. Если ты не знаешь, где ты находишься, Бог знает, где ты есть, и Он готов тебе в этом помочь. Если ты отстал от группы и знаешь, что тебя могут искать и будут искать, лучше всего остаться на этом же месте, никуда не уходить и подавать сигналы. Это можно делать звуковые сигналы голосом, либо найти пустотелое дерево и стучать об него. Также сигналы можно подавать с помощью свистка. Принцип тот же самый. 6 сигналов, минутная пауза. 6 сигналов, минутная пауза. Итак, если ты потерялся и тебя будут искать, Лучше находиться на том же месте, где ты понял, что ты потерялся. Тебя найдут только по два сигнала, для того, чтобы тебя быстрее могли найти. Двіці, відстаньте від Лучан, мене. Лучан, Ні, Лучан. Лучан, прокинься. А... Що з тобою? Так весь всю програму можна так проспати. Я не уявляю, як можна бути новачком в класі? Це ж стільки нових людей, всі дивляться на тебе. Це ж не, не в лісі якомусь, за кущем не сховаєшся, на нерву не залізеш. Жах. Само тому до нас сегодня пришла Лена Миколаевна, и самое про Севу она сегодня нам расскажет. Мы пришли в новый класс или поступили в новое учебное заведение. Естественно, в новом коллективе всегда испытываешь стресс. Ну а как с ним бороться? А, с ними нужно бороться. Стресс испытывают даже взрослые. Нужно просто хорошо подготовиться для того, чтобы поступить в новый коллектив. Тут просто какие-то черепные зелья нужно, чтобы претворить новичка в нормальную людину. Ну, зелень не зелень, а пару советов я вам подскажу. Итак, подсказка первая. Правила встречают по одежке, еще никто не отменял. Поэтому постарайтесь произвести хорошее впечатление. То есть, нужно изменить стиль одежды? Ну, изменять стиль не надо. А главное, чувствовать себя комфортно, удобно и не, делаться слишком вызывающе. И еще одно очень важное правило. Почаще улыбайтесь. Никто не любит общаться с угрюмыми людьми. А вот улыбчивые все по душе. Еще одна подсказка. Ага. старайтесь первыми сделать шаг. Познакомьтесь с ребятами, узнайте, как их зовут, обменяйтесь телефонами. Тогда -то не нужно ждать, пока до тебя подойдут? Именно. Сделайте первый шаг сами. Ну, а если человек, ну, очень соромнезлива. А, конечно же, ребята бывают разные. Если человек очень стесняется, не нужно плохо знакомиться с каждым. Можно просто зайти в класс и сказать «Всем привет!» И вы поздоровались со всеми. Следующая подсказка какую я хочу вам дать, это постарайтесь поиграть в такую интересную игру, которая называется «Подводная лодка». Представьте, что вы подводная лодка, и вы внимательно наблюдаете за тем, что происходит в классе. Будьте внимательны, и когда понадобится ваша помощь, или какой-то возник момент, когда вы можете себя проявить, сделайте это. Ну, например, кто-то забыл ручку, карандаш или тетрадку. Вы можете поделиться, вы заработаете себе валы. Ну, это а не будет выглядеть как навязывание. Ну, не стоит предлагать ручку всем подряд и на каждом уроке. Нужно найти подходящий момент и тогда себя проявить. Еще одна подсказка. В каждом коллективе, в новом коллективе, действуют правила непринятия. Когда вас просто могут не замечать или игнорировать. Все, что типа потребно работы. Просто набраться терпения и дать времени сделать свое дело. Еще один, одно, одна подсказка. В каждом коллективе действуют свои правила и законы. Если вы не будете их соблюдать, вас ожидает поражение. Т.е. нужно выучить все законы и по ним жить? С одной стороны, да. Лучше узнать, по каким правилам коллектив живет и постараться их выполнять. Но не стоит прогибаться под все правила. В вашем возрасте многие делают первый неверный шаг за далеко идущими последствиями. Нужно уметь сказать «нет». А сейчас еще я скажу кому с ней, и Нужно уметь сказать «нет» красиво. Ну, например, «не хочу быть как все» или «это не в моем стиле». круто. <звучит> Представляете себя основателем нового стиля. Стиля, в котором не пьют, не курят и не ругаются. И тут вы наконец, настал ваш час, когда вы можете рассказать о своих принципах и убеждениях. И помните главное, вы уникальны, и таких как вы больше нет и никогда не будет. Отже, давайте подведем подсумки. Правила встречают подвигу, никто не меня. Пограйтеся в подводный човен, следуйте за всеми. Частейше посмехайтеся. А также жмите сказать «нет». Вы все-таки есть. Отже, ми навчились виживати в дикій природі. І в новому дикому колективі. Лучана, ти така мила і гарна дівчина. Я давно хотів тобі... Ні-ні-ні. так. Лучана, ти така гарна. Ти така гарна. Це якось банально. О, пр Привіт, Лучанка. Слухай. М -м ти така гарна і мила дівчина і... Я вже, я вже давно хотів тобі про це сказати, а я давно хотів тобі сказати, але скажу в наступній програмі.